Еще раз приветствую, дорогие друзья. И как обещала, выдалась минутка, чтобы записать видео и показать вам, что же еще было в посылочке вместе с оракулом от алтайской ведьмы. Ну, прежде всего, это вот такой вот сертификатик, который причисляет номер к каждой колоде. Всего их, я напомню, всего 100. Так же, как и колоды Таро у камина. Ну, вот мне достался номер 12. Кстати говоря, это очень такая хорошая цифра, которая мне приносит удачу. Спасибо, Леночка. Такая вот замечательная печать. Все это напечатано на крафтовой бумаге. Вот такая вот она красивая. Где написано еще благопожелания. За что тоже отдельное спасибо. Дальше вот такой свиток буквально из 4 листов А4, где есть пояснение каждой карте. Я думаю, что на своем канале Лена будет более подробно рассказывать о каждой карте, о том, на что она больше отвечает колода, какие вопросы освещает и так далее. Но для начала, как отправная точка, вот эти замечательные трактовки, они помогут. Мне, кстати, не очень даже помогли, потому что с оракулами, я еще разочек повторюсь, совершенно не работала, в отличие от Таро. Ну и, конечно же, в качестве подарочка вот получила я такую красивую свечу. И жалко, что запись не может передать запаха, но просто очень-очень замечательный такой мед. Просто, ой, Лен, спасибо огромное. Ну и немножечко я расскажу и покажу сами карты. Я хотела показать вам, дорогие друзья, насколько гармонируют карты Таро камина и карты оракула от алтайской ведьмы. Я, конечно, не специалист в съемках, извините меня, пожалуйста, без штатива, каких-то светительных всяких разных прибамбасов, но попытаюсь, извините, если что не так. Итак, я уже сняла 2 ролика, извините, что тоже много времени уходит на основную работу, и уже есть небольшие видеоролики про карту Шут и про карту Король Кубков. Насколько я понимаю эту карту, эти карты, насколько они совпадают с вашими, тоже судите сами. Вот. Карты Таро камина, посмотрите, сделаны вот в таком замечательном стиле тоже картин, в стилистике акварельных рисунков. Точно так же, как и карты оракула от алтайской ведьмы. Я хотела выложить карты, которые наибольше мне вот импонируют, которые совершенно необычные. Ну вот, например, карта рынок, да, вот прям так и хочется положить вот эту свечечку вот туда на прилавок. Очень замечательная карта. Посмотрите, какие сувениры там. Ну, рассмотрите сами, конечно. Дальше посмотрите, вот какой замечательный сон. Ну, просто тоже хочется залечь куда-нибудь на сеновал и немножечко отдохнуть. Время такое сумасшедшее, оно постоянно бежит, постоянно что-то нужно, но нужно и делать такие паузы для того, чтобы немножечко отдохнуть. Нечисть. Ну, это просто... Вот какая деревенская магия без нечисти. Ну, смотрите, какая симпатяшка. Дальше. Колодец. Колодец. Куда же в деревне без воды? И не туды, и не сюды. Это источник силы, это источник жизни. И посмотрите, как интересно Лена придумала изобразить ведро, которое плюхается в воду. И там, ну, что там, каждый увидит
свое. Дальше, смотрите, какая прекрасная семья. Семья и карта, которая называется «Предки». Ну вот так и хочется здесь на заваленке посидеть, что-то пообсуждать, потрепать шерстку коту, почесать за ушком собачку и вдохнуть аромат вот таких прекрасных цветов, которые там вот в палисадничке. Какая красота! От этой карты я просто без ума. Посмотрите, это просто вне конкуренции. Рыжее счастье. Ну, конечно же, в доме, где живет котик, особенно рыжий, который приносит счастье, ну, действительно, вот оно такое. Извините, немножечко отвлекли. Ну, ладно. Да, ну, вот рыжее счастье, конечно, бесподобная карта. У меня, кстати говоря, вот такой рыжик и живет. Его зовут Кузя. Ну, прям как домовенка. Он действительно приносит счастье. Так, ну и еще одна карта. Это, конечно же, печка. Печка, без которой в крестьянской семье не представляется возможности вообще проживания. Печка и кормит, печка и греет. И на печке спят, там тепло, там уютно. Сейчас прогорит костер внутри, да, поленья. Можно будет ставить кашу. Ой, столько всяких разных воспоминаний о детстве в деревне. Действительно, это здорово. Ну и я вот действительно думаю, что карты Таро у камина, где тоже прослеживаются такие интересные моменты, как поле, на котором растут колосья, девочка, которая вся в подсолнухах, вместе с лошадкой вот такой красивой идет. Или вот тоже есть такой вот котейка в нашей колоде Таро у камина. Девятка мечей. Ну, просто шикарно, мне кажется. Не только хозяйка в таком недоумении, страхе, кто же там может быть. Там среди ночи постучались в дверь. Ну и котейка тоже идет и проверяет им. Ведь они такие же любознательные, да. Вот на самом деле мой котик, где я, там и он. Ему все всегда интересно, что же где-то там, что и происходит и как. Вот. Ну или такая вот карта. Ну шикарно, посмотрите. Тройка кубков. Все в цвету. Розы. Благоухает. Сад. И такие три красивые барышни. Или горизонт, где сливается море и небо. Девушка смотрит в подзорную трубу. Ну и сами знаете трактовку тройки жезлов. Я думаю, что здесь вообще все понятно. Ну и, конечно же, мне очень нравится еще вот такая вот карта. Карта закреп, ключ, замок, язык, без которого не обходится буквально ни один деревенский заговор. Ну, об этом можно, конечно, говорить очень много. По качеству карты, еще раз говорю, такие же, точно такие же. Рубашечку я, кстати, не показала, по-моему, еще ни в одном видео. Здесь изображен талисман Ленин, который реально существует. Вот. Ну, вот такая вот красивенькая рубашечка в нашей колоде у камина. Вот тоже такая же, с таким тоже как будто бы камушком в центре карты. По размеру они абсолютно одинаковые. По качеству они абсолютно одинаковые. Покрыты не ламинацией, а именно карточным лаком. Они очень тоненькие, но очень эластичные и практичные. Я думаю, что будут они служить верой и правдой очень долго. Вот, смотрите, шестерочка кубков. Просто ляпота какая смотреть на такие карты. Ну, а работать, конечно же, с ними, ну, просто одно удовольствие. Итак, до свидания, мои дорогие друзья. Желаю вам добро в дом, каждому из вас. Люблю, целую. Всем счастливо. Пока-пока.